Всем привет! И с вами снова я, сумасшедшая Лина. Ой, простите, Лина Вуд. И да, это была шутка специально. У -у -у -у. О я извиняюсь. И сегодня я снимаю видео тег новогодний вечер или новогоднее настроение или просто новогодний тег и сегодня я отвечу на 10 вопросов по поводу Нового года. У меня вопросы здесь на телефоне, и поэтому я буду диктовать с телефона. Угу. И первый вопрос. Твои любимые новогодние фильмы. А, на Новый год я обожаю смотреть один дома. И это, наверное, сериал, извините, это сериал, который смотрит каждый, наверное, человек в мире. Когда Новый год, вечер, зимняя атмосфера, мы смотрим этот сериал, и я просто его обожаю, я балдею от этого сериала, он настолько смешной и классный, поэтому всегда его смотрю. Следующий вопрос. Какое твое любимое блюдо на Новый год? Ну, наверное, это будет типичный Ответ это оливье. Да, оливье это самое любимое блюдо мое. Даже не зимой, просто я обожаю Блюдо оливье. Да, оно самое вкусное. Особенно мамино, домашнее. Идеально. Следующий вопрос. Третий. Опиши свой предновогодний день. Предновогодний день, он выглядит, ну, примерно так. Ну, то есть, я прихожу домой, допустим, не знаю, вот я... На Новый год, когда 31 число или три. Ну, вот предновогодний день, это 30, как бы, декабря. 30 декабря, если я мне нечего делать, я либо иду ну, к подружке в гости, так как сейчас каникулы, либо же гуляю просто на улице, пока не стемнеет. И после того, как я прихожу домой, я раздеваюсь, иду в душ, пью чай, теплый чаек и сижу в гостиной, там где у меня стоит большая елка, любуюсь на елку, а также делаю зимние селфи, селфи, как же без селфи, у селфи, селфи, селфи. селфи. Да, селфи. Сейчас будет очень много селфи. У меня нет инстаграма, потому что я не считаю, что это так клево. И просто я не успеваю каждый день добавлять фото, так как я по праздникам добавляю фотографии в ВК, и я очень редко делаю селфи. Я не такой любитель селфи. Я просто делаю, когда праздник, когда где-то красиво, вот когда елка нужно сфоткаться, то есть вот так вот. Следующий вопрос. Какие у вас новогодние странности в семье? Ну, даже не знаю, что это, ну, как это можно назвать. Ну, я даже не знаю, какие могут быть наши новогодние странности в семье. Ну, Просто я даже не знаю, какие они могут быть, я не представляю. Поэтому, наверное, я затруднюсь с ответом на этот вопрос. Следующий вопрос. Твой лучший подарок на Новый год. Эм, мне, ну, я не очень понимаю вопрос, мой лучший подарок на Новый год, который был или который я хочу. Ну, отвечу на два вопроса уже. А, был у меня подарок один, такой мне подарили офигенную кроватку для моей куколки Бэби Бёрд но это было тогда, когда мне было лет 9, наверное. Угу. А, что бы я хотела? Ну, я просто фанат всякой канцелярии, ручечки, блокнотики, это все мое, я обожаю скраб-бумагу, мне дайте канцтоваров в магазин, да, я все там заберу, наверное, дайте мне миллион, я скуплю весь магазин, поэтому я очень обожаю шопиться в канцмаркетах, в канцтоварах и т.д. Следующий вопрос. Когда ты узнала, что Деда Мороза не существует? На самом деле я это знала давно. Вот когда я узнала об этом на тот Новый год, когда мне подарили кроватку, так как я писала письмо Деду Морозу, и э, я написала, что хочу эту кроватку, и э, я его положила под елку на следующий день, письма не было, а потом мне папа сам сказал э, типа, ну... Деду, я отдал Деду Морозу письмо на углу дома, и я не очень стала верить с того момента в Деда Мороза, так как я не очень, ну я знала, что папа, ну не мог встретить, я уже где-то, ну с того возраста я уже примерно знала, что его не существует. Следующий вопрос шестой, нет, седьмой. Настоящая или искусственная елка? Ну, тут такой вопрос идет. Ну, сейчас у меня дома стоит настоящая елка, но у нас есть дома. Простите, пожалуйста, еще раз за это. Дома у нас есть также искусственная елка в кладовке, поэтому я не считаю, что Нужно выбирать. Ну, на позапрошлый Новый год мы ставили искусственную елку, а сейчас два года подряд мы ставим настоящую елку по желанию моей сестры. Ну, если честно, мне как бы все равно Какую елку, потому что это все равно зимняя атмосфера. Это шары, игрушки, вот так же самое, как у меня здесь вот есть такая коробочка с игрушками. Я все равно считаю, что елочные игрушки украсят любую елку, какой бы она ни была. Поэтому, эм, не знаю, я что ли привыкла эм, быть в зимней атмосфере с елкой любого вида, искусственную, настоящую. Вот мое мнение, я просто скажу. Мне все равно. То есть это все равно настроение придает любое. Я люблю и те, и те елки. Следующий вопрос, восьмой, где вы любите праздновать Новый год? Я предпочитаю праздновать Новый год дома, потому что это семейный праздник, это, это такая домашняя атмосфера, когда вы сидите дома, когда вы любите там, ну, там допустим, можно дома сделать, что хочешь, а также на Новый год очень дорогие рестораны, очень дорого, сейчас 1400 гривен, по-моему, мама мне рассказывала, с человека на Новый год, и столики очень сейчас дорого стоят, вот цена вам, я сказала. Следующий, девятый вопрос, когда вы начинаете готовиться к Новому году? К Новому году я начинаю готовить где-то в 25 с 25 числа и до 29. -го. То есть эти 4 дня у меня идет подготовка. Ну, к Новому году я готов... Ну, вот все снежинки, украшения, которые у меня есть в комнате, это я готовила заранее. А елку мы поставили 28 числа. Да, да, да. Мы с мамой любим в такие дни. Пару... За пару дней до Нового года, так, если поставить за 5-6 недель, дней, там, допустим, там, неделю какую-то, то елка может осыпаться, то есть мне, мне будет уже куча иголок с нее валяться, а тут она такая свеженькая, новенькая, такая красивенькая вся, и вот зимняя атмосфера. Десятый вопрос. Кто должен ответить на эти вопросы следующим? Этот тег я обязательно передам своей любимой подружке Виктории Смайл Зарика Смайл. Пожалуйста, ответь на эти вопросы, поставь лайк под этим видео, напиши хороший комментарий положительный. Спасибо вам, любимые, за просмотр. Всем пока! С вами была я, Лена Вуд. И не забывайте вы подписываться на мой канал и ставить лайки, а также писать комментарии. Всем спасибо и пока.